Всем привет, друзья! На связи Александр Лазарев и Дикая жизнь. В этом выпуске я хочу с вами поговорить про костер пищевой. Вообще попадается довольно много вариаций этого костра, и их можно было бы, наверное, отнести даже к разным типам костров, но я все это сейчас скину в одну кучу, расскажу сразу про все. Главная особенность этих костров заключается в том, что у вас на земле лежат пару бревнышек, вы разводите либо между ними, либо на них костер, и у вас получается такой аналог варочной панели, на которой можно ставить сковородочки, котелки, чайники и так далее. Но это действительно удобно, потому что у вас есть уже готовая панель, где стоит посуда, вам не нужно заморачиваться с подвесом котелков. Это плюс. Смотрите, друзья, есть вариант самый-самый простой. Это вы берете парочку чурбаков длиной, ну там 25-40 сантиметров и диаметром сантиметров по 8, по 10. И кладете их, разводите между ними костер. Получается такой пищевой костер для одного, для двух человек. В принципе, вам вполне хватит этого, чтобы приготовить пищу. Бревна кладутся либо прямо параллельно, либо вот такой галочкой. То есть один конец сходится, остальные концы расходятся. Я специально сейчас вот эту галочку кладу к вам лицом, чтобы было более наглядно. Смотрите, если вы разводите концы в сторону, то у вас здесь больше поступает воздуха к огню. Сюда проще подкидывать какие-то веточки. Это может быть удобно. Ну и кроме того, вы за счет разведения вот этих бревен можете регулировать ширину вашей варочной панели под разные типы котелков. То есть, если это какой-то маленький чайник, вам сильно разводить не надо. Если у вас большой котелочек, литров на 7, например, то можно развести. Вот эти бревнышки могут кататься по земле, это может быть неудобно. Соответственно, чтобы они не катались, можно сделать несколько вещей. Либо топором просто бревно сразу разрубить на две половинки, тогда оно у вас никуда не денется уже. Либо можно одну из сторон стесать, чтобы она была более плоская. Либо можно взять бревнышки с торчащими сучками, которые будут упираться в землю. Либо вообще взять какой-нибудь колышек и просто вбить по краям, сделать такие ограничители, заневолить варочную панель. Еще, чтобы огонь разгорался быстрее, я ту сторону поленьев, которая обращена внутрь, в сторону костра, я их затесал немножечко. Так гораздо быстрее бревна загорятся, особенно если они влажные. Это я сейчас рассказал про самую примитивную разновидность этого костра. Но давайте сейчас перейдем к следующему варианту, который уже подходит для группы больше, чем 2 человека, и для, например, стоянок, для дневок, полудневок, то есть для тех вариантов, где вам нужно на одном месте приготовить еду не один раз. Для коротенькой быстрой стояночки, наверное, этот вариант не самый удобный. Нам тоже понадобится 2 полена, но уже не таких коротких, а подлиннее. Итак, друзья, следующий вариант, это мы берем не коротенькие полежки, а уже довольно длинные деревья. Вы можете просто завалить какой-то сухостой, завалить руками, даже не обязательно с топором или с пилой. Но если есть топор и пила, то это будет удобнее, конечно. Вот, такой вариант больше подходит для большой группы и для долгих стоянок, потому что вы можете сжечь, например, конец этих бревен и потом в следующий раз переместить костер дальше. И, соответственно, вам этого варианта хватит на дольшее время. Ну и кроме того, здесь будут более уместны, более толстые бревна. Итак, бревна опять кладутся либо параллельно, либо концы тоже чуть-чуть разводятся галочкой, буквой В латинской. И разжигается костер. Насчет того, насколько большой костер разжигать, смотрите. Тут зависит очень сильно от того, насколько у вас большая группа и сколько вам нужно готовить. То есть, если это большая группа и нужно приготовить первое, второе, компот, пережарку и так далее, ну, разумно развести довольно большой костерок. Если вам нужно вскипятить только 1 кан воды, тогда вы разводите огонь локально в одной точке. Так, разжигаем. Сейчас я буду показывать вот этот вариант и его потихоньку усовершенствовать, предлагать какие-то варианты, как можно развить идею этого костра, ну и посмотрим, что получится. Для растопки беру мелкие веточки от того же дерева, которое я вот эту свалил. И кроме того, у меня есть тут еще береста.
Про березу говорят, что либо она у вас стоит живая, либо если она уже погибла, она сразу трухлявая. Такая шутка есть. И частенько вы можете увидеть в лесу упавшую березу, которая внутри целиком сгнивает, и остаются вот такие вот здоровые куски бересты. Вот она немножко сыровата, но тем не менее, я думаю, мне вполне подойдет. Бересту можно не жалеть, у меня ее здесь много. Все, друзья, буду зажигать. Сейчас, в принципе, спокойно все это зажигалкой разводится, но я хочу вам еще до кучи показать одну такую приспособу, которая облегчает зажигание. Смотрите, есть джутовая веревка, которая была в свое время окунута в парафин, и она у меня одевается в такую металлическую трубку. Получается такая вот мега-мега спичка, которую можно поджечь, засунуть куда-то глубоко-глубоко, куда, может быть, вам рукой тяжело дотянуться. Ну, соответственно, когда фитилек прогорает, можно его подсовывать. Когда вам нужно спичку затушить, вы этот фитиль просто убираете внутрь трубочки, он у вас гаснет, ну и потом достаете. Давайте пробовать. Да, кстати, про растопку у меня будет потом отдельный выпуск, может быть, даже не один. Я думаю, прям плотно эту тему осветим в будущем. Да. Короче, зажигалка у меня сейчас не работает. Это та причина, по которой вообще нужно все эти спички зажигалки дублировать и не брать с собой только что-то одно. Вот. Я иногда беру с собой вот такую штуку. Сейчас, ну это можно назвать читерством, конечно. Но давайте я воспользуюсь сейчас ей. Вообще, кстати, в походах тоже классная штука. Иногда это намного лучше, чем любые другие растопки. На мой взгляд, тот вес, который весит этот баллон, он очень сильно как бы оправдан, да? Оправданно брать этот вес с собой. Итак, вот такую спичку я запалил и засовываю ее в костер. Ну да, при этом можно ее засунуть довольно глубоко туда, куда я рукой с зажигалкой мог бы не пролезть. Береста у меня сыроватая, поэтому она, может быть, сейчас не сразу займется. А вот эту спичку можно держать в костре сколько угодно долго, можно хоть 3 минуты, пока не займется все, что нужно. Все, потом спокойно убирается в трубку и гаснет. Так, друзья, в принципе, в таком варианте можно уже на этом огне готовить. Смотрите, какие есть нюансы и неудобства. Если бы у меня бревна были большего диаметра, тогда мне было бы тяжело поставить маленький котелочек или маленький чайник. Здесь еще более или менее можно, но уже так на грани, скажем так. Решить проблему с постановкой маленького котелка можно следующим образом. Можно взять парочку каких-то сырых жердей, будем считать, что это сырые жерди, положить поперек и уже на них поставить чайник. Вот. Сырых жердей, в принципе, вам хватит на достаточное время, чтобы вскипятить воду. Это довольно такой нормальный рабочий вариант. Давайте сейчас еще пробежимся по плюсам, по минусам. В принципе, этот костер разводится крайне просто. Его можно разводить на снегу, потому что если у вас есть длинные бревна, то это распределяет нагрузку на снег, и сам костер не будет у вас проваливаться. Хотя угли проваливаться могут. Далее, в такой костер постоянно нужно подбрасывать мелочевку. Это может быть неудобно, особенно если у вас стоит котелок, то у вас много очень дров здесь не поместится между бревнами. Вы можете, конечно, накидать сверху кучу дров, но тогда на этой куче котелок у вас устойчиво стоять не будет, он попытается свалиться. И еще у этого костра не самая хорошая тяга. Получается, что воздух может здесь поступать либо с одной стороны, либо с другой. Расстояние между бревнами небольшое и тяга не особо сильная. Вот я сейчас сюда закинул, например, партию свежих сухих дров.
но они как-то не очень охотно разгораются. Теоретически проблему с тягой можно решить, подсунув какие-то бревнышки под вот эти длинные бревна. Подсунуть снизу, тогда бревна поднимутся, и снизу будет лучшая тяга. А еще, друзья, смотрите, здесь от костра весь жар идет наверх. То есть вот эти бревна, они экранируют тепло, и тепло не идет в сторону практически. Соответственно, если вам нужно готовить долго в холодную погоду, то у такого костра может быть, в общем-то, прохладно. Так что мы будем дальше развивать идею, дальше этот костер усовершенствовать. Посмотрим, что получится. Итак, я предлагаю модификацию следующую. Мы можем положить вот так вот бревнышки сверху. Это у нас уже получится некая разновидность костра-колодец. Здесь у нас загорятся в том числе вот эти полежки. Здесь уже будет создаваться вертикальная тяга. И этот костер будет более жарким. Котелок у вас будет выше над огнем. Это значит, что костер у вас будет гореть на открытом пламени. И он закипит быстрее. Ну и кроме того, вам тоже достанется больше тепла. Ну, смотрите, бревнышки эти катаются. Чтобы они не катались, мы с вами можем сделать следующее. Мы стесываем на каждом бревне поверхность, чтобы она здесь была не круглая, а более плоская. Достаточно это сделать только вот с одной стороны. Стало более устойчиво. В принципе, понятно, что при желании их можно будет катать. Но самое главное, что они сами не будут раскатываться в стороны. То же самое повторяю со вторым бревном. Расстояние между бревнами тоже можно регулировать под разную посуду, под маленький котелочек в том числе. И еще, друзья, если мы разводим, например, этот костер на снегу, у вас уже там внизу гигантская яма, куда свалились все угли. И если вы раньше подбрасывали мелочевку между бревнами, она неминуемо проваливалась тоже в эту яму. Здесь же можно мелочевку подсовывать между коротеньких бревнышек, так, чтобы она опиралась на бревна длинные. Она, соответственно, уже у вас вниз проваливаться не будет. И это прекрасно. И здесь получается, можно сказать, эффект, как в печке щепочница. То есть вы подбрасываете дрова, идет мощная тяга, тут все будет сгорать, даже дровишки сыроватые. Видите, тут уже поднимается хорошее высокое пламя, на котором у вас быстро закипит все, что угодно. Итак, друзья, на этом костре в таком виде вы вскипятили воду. Когда вы готовите продукты, когда готовите пищу в походах, нужно вам как можно быстрее получить кипяток, а потом, когда вы продукты закидываете, уже не обязательно, чтобы был жар такой сильный. Вам настолько яростное кипение, как правило, не нужно. И, соответственно, вы можете вот эти бревна поперечные убрать в сторону и положить котелок уже на, скажем так, предыдущий, более простой вариант костра. Здесь жар будет меньше, и вы уже в более спокойном режиме сможете доготовить ваше блюдо. И кроме того, вы даже в таком варианте можете довольно гибко регулировать силу жара. То есть понятно, что в середине будет более жарко, с краю менее жарко. Если вам нужно что-то там пожарить, например, на сковородке, то, наверное, логичнее подлазить с этой стороны и аккуратненько, без фанатизма пережарить то, что нужно. Как уже говорил, у этого костра находиться не очень тепло, не очень жарко, потому что жар в основном идет наверх, и вам мало что достается. Есть одно интересное решение. Внимательный зритель мог заметить то, что это похоже на костер Надью из одного из прошлых выпусков. Там, смотрите, у нас лежала пирамидкой 3 бревна. Мы на какой-то момент верхнее бревно сдвигали для того, чтобы как раз получить варочную панель, примерно такую же, как вот у нас есть сейчас. Соответственно, когда мы приготовление пищи заканчивали, мы это бревно задвигали назад, и получалась обычная классическая надья. Соответственно, с этой концепцией можно здесь тоже поиграться. Можно взять себе, отпилить бревнышко короче, чем бревна, лежащие в первом ярусе. И с одной стороны у вас будет пищевой костер, варочная панель,
а с другой стороны костра у вас будет такая мини-надья. И причем вот это бревнышко, оно, ну, может быть вот такой длины, может быть даже в 2 раза короче, вот такое, неважно. Соответственно, вы с того конца разводите тоже костерок, кидаете сверху это полено, и вы тут вот готовитесь, а там сидите, греетесь. Давайте, соответственно, именно так сейчас и сделаем. Развожу с той стороны еще один костер по той же самой схеме. Вот, друзья, у меня, в принципе, хворост весь прогорел, здесь уже достаточно углей. Я на какое-то время вставил вот эти подпорочки, чтобы была больше щель, была лучше тяга. Подпорочки можно убирать. Сейчас огонь, я думаю, затухнет, надья перейдет в свой такой рабочий, нормальный режим, в режим тления. И через щелки между бревнами на меня будет идти достаточное количество тепла. Кстати, вариант с вот этим пищевым костром, с колодцем, с 2 поперечными, он даже горит без подкладывания дров, он работает в автономном режиме. Это прекрасно, особенно прекрасно, когда вы готовите на снегу и у вас вот эти угли все проваливаются. Вот, друзья, и пока я сижу греюсь, хочу протестировать березовый квас, который я заготовил в одном из прошлых выпусков и обещал вам показать, что же наконец получилось. Это квас по тому рецепту, где я закинул туда корочку хлеба, немножко сахара, немножко изюма и веточку смородины пророщенную. Там на видео я смородиную веточку не кидал, я посмотрел, что получилось. Почему-то брожение не происходит без веточки, я не знаю, как это работает, но тем не менее, я потом, у меня оставался березовый сок, я уже вне кадра сделал все по правилам, взял, закинул эти веточки, пошло брожение, пошло газообразование. Так что я думаю, это квас уже более каноничный, его можно пробовать на камеру, рассказывать, что получилось. Наверное, не было слышно, но вышло немножко газиков. Ну, давайте пробовать, что же на вкус. Слушайте, приятный такой хлебный вкус. Не такой выраженный, как в обычном классическом квасе. Немножко сладенько, с газиками, вкусненько. Я сейчас брал сюда этот квас из холодильника, он прохладненький. Сейчас пока не особо жарко, поэтому не чувствуется весь эффект, но вообще в жару такой квас пить очень приятно. Так что, если вы в этот раз не успели в эту весну заготовить подобный продукт, вы можете на следующий год заготовить его, засунуть в погреб, в холодильник и потом в течение долгого времени в жару его пить. Освежает, классная, вкусная штука, рекомендую. Ну что ж, друзья, про костер пищевой рассказал, про его варианты рассказал, распалил его с помощью своей чудо-парафиновой мега-спички, распробовал березовый квас. В общем, выпуск получился насыщенный. Если выпуск понравился, ставь лайк, не забывай подписаться на канал. Вот там вот внизу жми на колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски. Ну и, если понравилось, можешь поддержать нас комментарием. Говорят, для алгоритмов YouTube это важно. А на сегодня все. Счастливо, с вами был Александр Лазарев и Дикая жизнь. До новых встреч!